И всем привет-привет. И как можно снять, рыбки любят жить в воде. И эта карта очень похожа на Брухевен, но он затоплен. Я вам покажу, как она называется. Блин, лагает. Так, давай делайся уже. Так. А чё он у меня перевернут? Так, я вам сейчас напечатаю. Игра называется Брухевен, но затоплен, вон написано. Вот этот выбирайте, потому что это фейк. И всем пока-пока, и всем хорошего дня. Наверное, помогла.